Обычно в этот момент все гости приглашаются на танцпол, но не в вашем случае. Так как у меня сегодня в гостях на вашей свадьбе огромное количество юных гостей, я очень боюсь, что что-то случится с тем заветным огромным шаром, который мы специально подготовили с одним из действующих, профессиональнейших врачей одного очень важного медицинского центра. Друзья мои, смею вас заверить, что особенно в этом 2021 году, по понятным всем причинам, на свадьбах практически на всех есть этот момент сразу после первого танца. Поэтому я попрошу одного из ребят из Ворашул вынести вот этот вот шарик огромный, вынести сюда к нам. Очень аккуратно прошу вас, потому что там внутри, к своей радости, знаю только я и только врач. Я не знаю, кого хочет бабушка, я не знаю, кого хочет Брюша, я не знаю, кого хочет Кристина, я не знаю вообще, что они себе там представляют. Единственное, что я прошу их не торопиться. Потому что новая жизнь – это то, что заставляет нас смотреть на жизнь совершенно по-иному. Андрюш, ты кого хочешь? Ребеночка! Аплодисменты! Он хочет ребенка! Это самое главное! Кристин, а ты? Девочку! Аплодисменты! Мечты должны сбываться. Главное, чтобы ребеночек был здоров, чтобы рос с мамой, с папой рядом, чтобы он видел, как они любят друг друга, и чтобы ребенок рос в полноценной семье. Я не буду томить. Я просто скажу 5, 4, 3, 2, 1 и аплодисменты! Сбылась мечта Кристины, друзья! Мы ждем девочку! Я более чем уверена, что радуются все те, которые искренне понимают, что самое главное – это те моменты, когда мечты сбываются. Кстати, я сегодня была в гостях в самом лучшем салоне этой южной столицы. Общалась с одной гламурной блондинкой, которая в этом городе знает все и даже немножечко больше. И именно она сразу сказала: а мне даже аппарат не нужен. Я знаю, что будет девочка Вика провидица. Так что, если что, обращайтесь к ней. Ну что ж, друзья мои, а теперь танцевальная программа входит в свою активную фазу. Приглашаем на наших родителей и всех гостей поддержать молодоженов. Пацан молодой, она молодая, ногти красные, такая деловая. Он костюм в черном, по уши в нее влюбленный. Белое платье, белые туфли, красный пояс на талии крутит. Счастьем весь зал наполнен, этот день мы все запомним. Бродяга, по жизни холосто ему не надо. В жизни золотое, это свадьба. Прощай, теперь покой сегодня стала. Ты ему женой, он бродяга. По жизни холосто ему не надо. В жизни золотое, это свадьба. Прощай, теперь покой сегодня стала. Ты ему женой. Жених и невеста, тили-тили тесто, счастливую вечность будете вместе. Бродяга пацан становится мужем, красотка невеста голову кружит. Танцы веселым, друзья веселятся, все близкие здесь, не надо стесняться. С мужем она кружится, ведь мечты должны все сбыться. Бродяга, по жизни холосто ему не надо. В жизни золотое, это свадьба. Прощай, теперь покой сегодня стала. Ты ему женой, а он бродяга. По жизни холостой ему не надо.
жизни золотое, когда свадьба. Прощай, тебе покой сегодня стало. Ты ему женой, эй!